Вы смотрите информационную программу «Вести Тимана». В студии Елена Двожик. Здравствуйте. И вот только некоторые темы выпуска. Новый бизнес. Я сам пишу учебные пособия, сам составляю вот эти вот программы. Детям очень интересно заниматься. В Сосногорске прошел семинар по социальному предпринимательству. Радуга дружбы. Дети должны читать литературу нашего края. И коми-сказки, они очень похожи на русские сказки, но они своеобразны. Как прошла неделя коми-культуры в Сосногорске. Все на лыжню. Хорошо то, что участвуют и ветераны. Старший участник, наверное, где-то, по-моему, 54-го, наверное, года рождения. Лыжные гонки в рамках чемпионата и первенства Республики Коми. 225 нарушений правил дорожного движения выявлено инспекторами ДПС в городе и районе за минувшую неделю. Как сообщает отдел ГИБДД Сосногорска, 4 водителя управляли транспортными средствами в состоянии опьянения. 19 водителей превысили скоростной режим. Всего же с 28 марта по 3 апреля произошло 6 дорожно-транспортных происшествий, все с причинением материального ущерба. На прошлой неделе Сосногорск стал площадкой для семинара по социальному предпринимательству. Представители министерств и ведомств, предприниматели и чиновники из разных муниципалитетов собрались, чтобы обменяться опытом, представить успешно реализующиеся проекты и рассказать о новых бизнес-идеях в этой сфере. Открывая семинар, руководитель районной администрации Дмитрий Кирейков отметил важность сотрудничества государства и бизнеса в вопросах оказания социально значимых услуг населению. Приоритетное направление развития для городов и районов – передача муниципальных услуг в негосударственный сектор. Таким образом решается целый комплекс задач. Повышается качество оказания услуг, снижается нагрузка на муниципальный бюджет и при этом возрастает предпринимательская инициатива и самозанятость граждан. В Сосногорском районе такой опыт уже успешно реализуется. Одно из направлений – образовательные услуги. В городе работает Центр речевого развития детей, где кроме основного курса по исправлению речи можно получить и ряд других. Кроме логопедической помощи дети у нас получают и другие услуги. Это развитие у нас связанной речи, плюс логаритмика, театральная есть студия, танцевальная студия, вокалом занимаются детки, проводим дни рождения, то есть с нами родители могут провести очень интересные праздники. Сосногорец Александр Богданов некоторое время работал в Нижегородском театре цирковых миниатюр. Вернувшись в родной город, решил открыть детский интерактивный театр под названием «Бисмайл». Суть моей бизнес-идеи – это проведение детских праздников, а именно предоставление услуг аниматоров с ведением небольшой образовательной деятельности. Моя бизнес-идея находится на стадии рассмотрения в центре занятости города Сосногорска. Сосногорск становится привлекательной бизнес-площадкой и для предпринимателей из других муниципалитетов. Владимир Минников свое педагогическое агентство «Пифагор» создал 22 года назад в Ухте. Теперь предприниматель расширяет границы своей деятельности. Его услуги будут предоставляться и в нашем городе. Предложили сотрудничество с детским садом, Цветик-семицветик, 14-й сад. Мы с ними уже заключили арендный договор. Затем, я думаю, что в 3-й школе мы то же самое сделаем. Я сам пишу учебные пособия, сам составляю вот эти вот программы. Детям очень интересно заниматься. Первые впечатления такие, как понятно, да, как мультфильм они смотрят и одновременно обучаются. Как отметил Дмитрий Кирейков, муниципалитет активно включен во взаимодействие с социально ориентированными предпринимателями. На территории Сосногорского района оказываются различные формы поддержки тем, кто оказывает социальные услуги. За последние 3 года предпринимателям Сосногорского района выделено более 1 миллиона рублей из бюджетов разных уровней для субсидирования части затрат, связанных с началом предпринимательской деятельности, и около 6,5 миллионов на возмещение затрат на приобретение оборудования. Также возмещались транспортные расходы по доставке товаров в труднодоступные и отдаленные сельские населенные пункты и расходы по участию в выставочно-ярмарочных мероприятиях и конкурсах. И работа эта продолжается. Перечень услуг, которые муниципалитет готов передать предпринимателям, расширяется. В сфере образования услуги по присмотру и уходу за детьми в возрасте от 2 месяцев до 2 лет. В рамках этого направления возможно создание групп для детей раннего возраста или семейных дошкольных групп.
обеспечивающих развитие, присмотр, уход и оздоровление воспитанников без реализации программы дошкольного образования. Услуги по техническому и естественно-научному образованию. Образовательные услуги физкультурно-спортивной и туристической краеведческой направленности. Услуги художественного и социально-педагогического образования. В сфере социального обслуживания населения это направление можно считать одним из перспективных. Потребность жителей в этих услугах есть, а конкуренции практически нет. Уже сегодня могут быть переданы услуги по уходу и помощи нетрудоспособным гражданам. В сфере культуры муниципалитет готов передать в частные руки услуги по организации и проведению кинопоказа. Один из акцентов, который поставили участники семинара – информационная поддержка. И это не только освещение в СМИ, но и различные семинары, тренинги, обмен опытом. Дмитрий Кирьяков предложил практическое решение этой задачи. Понимая значимость и актуальность поставленных перед нами задач, предлагаю создать проектный комитет на базе Коми-регионального отделения Всероссийского совета местного самоуправления для внедрения лучших практик по передаче муниципальных услуг в коммерческий сектор. Эта инициатива позволит консолидировать усилия муниципалитетов, а также объединить желающих стать социальными предпринимателями по всему региону. Задача непростая, однако, решая ее, мы не только дадим жизнь новым идеям, но и начнем всерьез готовить общество к тому, что многие социальные проблемы могут быть решены не только государством, но и частными лицами. Социальное предпринимательство само по себе явление уникальное. Оно не приносит больших доходов, но решает массу проблем. И поэтому такой бизнес необходимо поддерживать хотя бы на начальном этапе, а также тиражировать по всей республике. Андрей Калиничев, Елена Должик, Павел Щеглов, Вести Тимана, Сосногорск. Театрализованным представлением завершилась неделя коми-культуры, проходившая в рамках фестиваля «Радуга дружбы». На протяжении 7 дней проводились мероприятия, связанные с историей, традициями и культурой народа коми. О том, чем запомнилась первая неделя фестиваля, в следующем материале. Открыть неделю коми-культуры доверили детям. Для учащихся первой Сосногорской школы сотрудники Центра коми-культуры провели игру на знание языка, географии и фольклора коренного народа республики. А в читальном зале Сосногорской детской библиотеки сразились в интеллектуальном состязании «Зарникут» ученики 4 класса гимназии при главе района. Литературный баттл по коми-сказкам был разбит по темам. 2 команды по очереди должны были по описанию внешности угадать героя. По небольшой сценке угадать сказку. Разгадать кроссворды и ответить на множество интересных и веселых вопросов на знание сказочных персонажей коми. Дети должны читать литературу нашего края. И коми-сказки, они очень похожи на русские сказки, но они своеобразные. Поэтому мы хотели просто познакомить детей с коми-национальными народными сказками. Благодаря литературному состязанию многие дети впервые открыли для себя удивительный мир сказок родного края. Знаете, я их вот до этого времени не читала. Когда нам сказали вот их читать, я их даже не знала, не знакомилась с ними. Мне понравились герои отрицательные и положительные. Я научилась многому тоже. Ну, мой любимый герой – это Марпида из сказки о волшебном камне и книги «Мудрой совы», потому что она была рукодельницей и почти что все умела. Она была хороший и положительный герой. Также в рамках недели коми-культуры библиотека имени Якова Рочева провела беседу для 9-классников от Анбора Стефана Пермского до наших дней. Из нее школьники узнали, что Анбор – это первая коми-азбука, введенная крестителем земли коми Стефаном Пермским, состоящая из 26 букв. Также узнали интересные факты из жизни самого крестителя коми и трансформации языка коренного населения. А в минувшее воскресенье состоялось заключительное мероприятие недели коми-культуры. В фойе Дома детского творчества можно было и поучаствовать в викторине на знание языка, и отведать традиционные коми-шаньги с разными начинками. Здесь же расположилась выставка из фондов историко-краеведческого музея с подлинными экспонатами деревенского быта, каждому из которых более 100 лет. Рядом с музейной экспозицией разместилась книжная выставка «Прекрасная коми», на которой были представлены книги о государственных символах республики, становлении и развитии нашего района. Открыл мероприятие председатель Сосногорского представительства коми «Войтер» Владимир Артеев. Я убедился в том, что сегодня коми-культурой интересуются не только мои земляки, коми
люди, говорящие по коми, но и все национальности, которые проживают сегодня в нашем Сосногорске. Убедился в том, что интересуются дети коми-языком, коми-обычаями, коми-традициями. И фестиваль наш «Радуга дружбы» – это лишнее подтверждение того, что мы имеем, что мы знаем. Театрализованная постановка, кульминацией которой стал свадебный обряд, напомнил зрителям о традициях коми. Песни и танцы, гармонично вплетенные в сюжет, смогли передать всю красоту и душевность коренного народа. Участниками заключительного мероприятия стали гости из соседнего муниципалитета. Они привнесли в программу искорку молодежного задора. А просто мы обогащаем еще раз свою культуру, то есть где-то больше узнаем про своих предков, про то, как они жили раньше. Все равно же сейчас современная коми-молодежь, она живет современными веяниями, интернетом и так далее. А я стараюсь как-то привить и любовь к традиционной культуре. Идея проведения праздничного марафона «Радуга дружбы» – это поддержка и развитие самодеятельного народного творчества и сохранение культурного наследия народов, проживающих в Сосногорском районе. Напомню, праздничный марафон посвящен 95-летию Республики Коми. В его рамках с марта по июнь этого года также пройдут недели украинской, немецкой, белорусской, казачьей и русской культур. Елена Двожик, Павел Щеглов, Вести Тимана, Сосногорск. 1 апреля сосногорские единороссы отпраздновали весело и задорно, сыграв в КВН прямо в общественной приемной местного отделения «Единой России». Соперниками партийцев стали учащиеся 3-й школы Сосногорска. Несмотря на то, что КВН сама по себе игра юмористическая, в честь 1 апреля он прошел в непривычной форме, за круглым столом. Нестандартно организаторы подошли и к конкурсам. За исключением приветствия, все они были импровизационными. За несколько минут участникам игры нужно было смешно ответить на вопросы, написать стихотворение, сыграть известную песню на подручных музыкальных инструментах. Несмотря на разницу в возрасте, а также задания, рассчитанные на самые разные проявления творчества, все конкурсы оказались по плечу и взрослым, и школьникам. Обычно мы угадывали все. Все было как бы на интуитивном уровне. Все как смогли, так угадали. Подводя итоги игры, жюри приняло единственно правильное решение. Победила дружба. Главное – улыбка на лице, радость всех участников и позитивное настроение. После того, как игра была завершена, столу, за которым она проходила, вернули прежнее значение. Ручки и бумага уступили место чайному сервизу. Социальные сети в современном мире с каждым днем приобретают все большую значимость. Многие уже не представляют, как можно без них обойтись. В интернете мы общаемся с друзьями, решаем деловые и социальные вопросы, обмениваемся информацией. Но есть у сетевых благ и другая сторона. В минувшую пятницу в одной из социальных сетей появилось сообщение о массовом расстреле собак в частном приюте Сосногорска. Все бы это можно было принять за первоапрельскую шутку, если бы не ужасающие подробности, описанные автором поста. Мы решили выяснить все на месте и были уверены, что увидим страшную картину разыгравшейся драмы. Ведь изначально в тексте говорилось именно о массовом убийстве животных. Правда, при личном общении с хозяйкой собак информация о гибели ее питомцев не подтвердилась. Ну, на самом деле не массовый расстрел собак, а в 2 часа дня я пошла к соседке. Мы посидели, кофе попили. И мне на телефон позвонила старшая дочка. Она начала кричать, что мама, приехала зеленая машина и стреляют в наших собак. Мы моментально с соседкой выбежали. Там у нас за сугробами стояла зеленая машина 10, и молодой человек, может, чуть повыше ростом, чем я, целенаправленно достал пистолет и начал стрелять по собакам. У меня в это время во дворе гуляла дочка. 8 лет, она ходит во 2 класс. То есть мы с соседкой на него накинулись. Ты что делаешь, что творишь? А собака это что? Собака, слава богу, жива. Слава богу, в нее, не знаю, попали, нет, но мы проверяли, как никаких таких ранений, ничего нету. Приют тоже оказался не совсем приютом. Своих собак у Анастасии 2. Остальные оказываются у женщины по воле случая. Некоторых удается пристроить, но часть животных так и получают постоянную прописку. Нет, у меня здесь и неофициально, и как официально, неофициально, у меня здесь нет приюта. Я просто по своему желанию помогаю бездомным собакам. То есть я увидела где-то покалеченное, раненое животное, я приношу домой, я лечу. Лечу не одна, мне помогают в этом люди, которые не безразличны к судьбе бездомных животных.
Я их кормлю, пою, стараюсь пристроить в добрые руки. Большинство уходят в добрые руки, находят своих хозяев, а некоторые остаются или здесь жить у меня на цепи, или мы стерилизуем и отпускаем на самовыгул. О случившемся тут же начали писать социальные сети. К делу подключились и средства массовой информации. История о расправе над собаками получила нешуточный резонанс. Многие незамедлительно выразили соболезнования сердобольной любительнице животных. Тот факт, что на самом деле ни одна собака не пострадала, да и стрельбы, как в боевике, не было, интернет-пользователи решили проигнорировать. Было установлено, что некий гражданин, прибывший на улице Путейская к своей собственной матери, возраст 60 лет, машину поставил, вышел, обнаружил мимо пробегающих собак и, соответственно, одна из них, которых набросилась, испугался и совершил из имеющегося при себе пистолета один выстрел. И при себе он имел газобаллонный пистолет, который не требует для его ношения специального разрешения. Какие-то жертвы были? Нет, никто не пострадал. Также, по заявлению сотрудников полиции, преувеличенной оказалась и информация о поддержке местными жителями увлечения хозяйки животных. Заявление до настоящего времени у нас никакое не поступило, только установлено, что жители неоднократно жаловались на даму, которая именно и сообщила по линии 02 по собакам о том, что она их каким-то образом прикармливает. Соответственно, там образовалась уже стая этих собак бездомных, без ошейников, выгуливающих самостоятельно. И, соответственно, которые лают, набрасываются на прохожих. И тоже также ведем проверку по этому поводу. С тем, что на самом деле произошло на улице Путейской, в настоящее время разбираются сотрудники полиции. Ведь каждый должен нести ответственность за свои действия. Так же, как и те, кто распространяет недостоверную информацию, в том числе и в интернете. Защита чести, достоинства и деловой репутации осуществляется в рамках гражданского судопроизводства. Порядок опровержения сведений, не соответствующих действительности, регламентируется статьей 152 Гражданского кодекса Российской Федерации. В данном случае статья содержит критические высказывания в адрес органов власти и отдельных граждан, в связи с чем они имеют право обратиться в суд с требованием об опровержении сведений, не соответствующих действительности. Елена Двожик, Павел Щеглов, Вести Тимана, Сосногорск. В Сосногорске в третий раз прошли соревнования по лыжным гонкам на призы мастера спорта международного класса участницы Олимпиады в Сочи Юлии Ивановой. Любителей лыжных гонок Сосногорск принимал в рамках чемпионата и первенства Республики Коми, один из дней которых уже по традиции посвящен нашей землячке Юлии Ивановой. В этом году в соревнованиях приняли участие 248 человек. Среди них не только жители нашего региона, но и представители Кирова, Москвы и Нижнего Новгорода. Соревнования проходят хорошо, на хорошем уровне. Спортсмены подготовлены идеально, и результаты сами говорят за себя. То есть сегодня было выполнение 4 человек кандидатов в мастера спорта. При таком количестве участников серьезных трудно выполнить норматив. Ребята, которые попали именно в этот норматив, кандидат в мастера спорта, они бежали достойно, очень красиво. Чемпионы России сегодня бежали, чемпионы республики. Широк и возрастной диапазон участников соревнований. На лыжню вышли как юниоры, так и ветераны спорта. Хорошо то, что участвуют и ветераны. Старший участник, наверное, где-то, по-моему, 54-го, наверное, года рождения, 954-го. Ну, а младший у нас 2004-2005 даже год бежал. Вот такой диапазон. Напомню, идея проведения этих соревнований зародилась еще в июне 2013 года, когда тренеры и преподаватели по лыжным гонкам встречались с руководителем районной администрации Дмитрием Кирьяковым. Разговор получился не только информативным, но и, как говорят сами спортсмены, результативным. А сама идея воплотилась в еще одну городскую традицию. В завершении выпуска информация о погоде. По прогнозам синоптиков, в среду ночью 2 градуса тепла. В течение дня воздух прогреется до 12 градусов. В четверг ночью +2, +4. Днем 11 градусов тепла. На этом пока все. Напомню, что выпуски наших программ всегда доступны в популярных социальных сетях. Новая информация в ближайших выпусках Вестей Тимана. А я на этом с вами прощаюсь. Берегите себя и своих близких. До свидания.